Здравствуйте, меня зовут Елена Баженова, я рада вас приветствовать у себя в гостях. Помните, как «Женитьба Бальзаминова»? Вы какие ягоды лучше любите? А вы какие? Я клубника со сливками, а я крыжовник. Ну как же можно? Он же колется. Вот и я больше люблю крыжовник. Когда на даче его очень много созревает, то готовлю из него варенье или конфитюр. Вот я вчера буквально закрыла баночку конфитюра, но мне показалось, он немножко жидковат. Поэтому сегодня у меня вот два вида крыжовника, зеленый и красный. И взяла пектин из яблок. Буду немножко его сгущать, этот конфитюр, чтобы он получился такой желеобразный. Для рецепта нам понадобится крыжовник, сахар, вода и пектин. Берем крыжовник, помыли его обязательно, хвостики хвостики с двух сторон удалять не надо. Мне почему нравится конфитюр, что здесь все просто. Пересыпаем в две разные миски. Можно все в одну, но я уже решила сделать два отдельных конфитюра, два разных. Добавляем водичку. Буквально по полстакана пойдет сюда. Включаем нагрев. Доводим до кипения и варим 40 минут. Минут через 30, как крыжовник начал вариться, берем блендер и все перемалываем в пюре. Потом варим еще минут 10. Теперь пюре будем протирать через сито. У меня будет две разные емкости. Сначала переверну зеленый крыжовник. Мне надо, чтобы было пюре. Косточки, вот эти все хвостики, они мне не нужны. Красный крыжовник более сочный, а зато зеленый более сладкий. У нас получилось два вида пюре. И вот столько вот жмыха. Жмых мы не выбрасываем, из него можно приготовить замечательный компот. Вкусный. Теперь делаем расчет сахара. Вот у меня кастрюлька. Обнуляем. Перекладываем сюда зеленый крыжовник, пюре зеленого крыжовника. Смотрим, сколько здесь у нас получается грамм. Вот у меня здесь был кило 100 крыжовника, ягоды именно. А пюре меньше, так как я говорила, что зеленый крыжовник, он такой более суховатый. 400 граммов. Теперь столько же засыпаем сюда сахара. 400 граммов пюре, значит 400 граммов сахара. У меня есть этот пектин. Сюда надо добавить на 1 килограмм 20 граммов. У меня здесь полкило было, да, ягоды. 400 граммов. Ну, поэтому где-то граммов 10, я думаю, 8, может быть, граммов будет достаточно. Все. Хорошо перемешиваем и ставим на огонь вариться. Ту же процедуру проделываем и с красным крыжовником. Как только смесь закипела, провариваем ее, периодически помешивая 5 минут. Видите, какая красота. Зеленый конфитюр уже покипел 5 минут. Я его отключаю. А красный еще буквально пару минуточек покипит. Берем стерилизованную баночку сухую и переливаем сюда конфитюр. Вот видно уже, что он уже густой. А когда остынет, будет как желе. Даже еще пробу сниму. Немножко осталось. Все плотно закрываем крышкой. Готовые баночки с конфитюром ставим в теплое место. Хорошо их укутываем.
каким-нибудь теплым полотенцем или одеялом и оставляем так до полного остывания. Такие баночки прекрасно сохраняются при комнатной температуре. Готовьте с удовольствием и удачных вам заготовок! Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные рецепты.